поздравляем с праздником самых добрых, самых ответственных людей, работников социальной сферы. Это люди, которым не чужды людские проблемы, которым по первому зову придут на помощь. Уважаемые соцработники, примите самые искренние поздравления. Пусть по вашей протоптанной тропинке добра всегда идут благодарные люди. Пусть от вашего милосердия станет кому-то на душе теплее. Пусть на вашем пути никогда не встречается беда, пусть только радость и удача постучит в ваш дом. Профессий в мире очень много, но добрее, чем ваше, не найти. Эта профессия дана словно от Бога. Вы помогаете от сердца, от души. И помощь, что зовется социальной, она же ведь поистине важна. И этот профессиональный праздник сегодня вам желает вся страна.
профессиональный праздник отмечается для тех, кто умеет помогать. Добротой сердца отличается и ее вовек не сосчитать. Вы к нам позвоните, обо всем скажите. Наши соцработники сумеют вам помочь. И улыбка, без сомнения, вновь коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Сестры милосердия, нас зовут на роде. Мы не претендуем на большие друзья. Мы для одиноких, брошенных, забытых, станем как одна большая дружная семья. И улыбка, без сомнения, вновь коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Все ваши проблемы мы решить сумеем. Ждем мы лишь доверия с вашей стороны. Нам порой спасибо, тихо вы скажите. Ваши теплые слова, как воздух, нам нужны. И улыбка, без сомнения, вновь коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. И хорошее настроение не покинет больше вас. Уважаемые коллеги, от всей души поздравляем вас с Днем социального работника. У нас задачи с вами очень сложные. Пусть на дворе и 21 век, но век больших технических возможностей, на первом месте все же человек. В любых делах, проблемах, начинаниях роль первая ему отведена. А между тем и помощь, и внимание, и добрая поддержка всем нужна. На том стоит вся сфера социальная, чтобы вовремя помочь и подсказать. Кого-то поддержать материально, кому-то слово доброе сказать. Желаю впредь задачи благородные решать всегда легко и без проблем. Успехов вам, признания народного, удач, любви, здоровья, счастья всем!